Друзья, привет! Вечерний влог. Видите, какой костерочек горит? Умиляюще, красиво. Сжигаю лишний мусор на участке. Мы видим, очень красиво смотрится, эпично. И можно смотреть без конца на костер, который горит. Давайте посмотрим, сколько у меня получилось дров, которых я под конец собрал из отходов. Мы видим, что дрова получились вот здесь. Мы видим, да? Смотри, какие остаточек, да? И смотрите, какой большой длинный костерочек получился у нас из 2 вазов дров, которых я собирал и заказывал. Вот, смотрите. Прикольно, да? Вот, видите, это прикольно. Вообще, шикарная охапка дров. По плану у меня дрова будут до угла забора. И мы видим, вернемся к костру. Костерочек вообще красивый и обалденный. Видите, да? У меня в деревне уже вечер. Ну и вообще красота. Можно без конца смотреть. Ладно, ребята, закругляюсь на сегодня. Лайк, колокольчик, комментарий. Ну и пальчик вверх. Спасибо.